Я Хронгар, владыка битвы, конунг данов. Я расскажу тебе историю. Скальды слагали песни о том, как я в одиночку сразил великого северного дракона. Как я, он Хронгар, воздвиг твердыню Хеорот, оплот наш, чтобы в нем пировать и греховодить. И все же я жаждал и золота, и власти, и из ее рук я получил их. Я Хронгар бесстрашный, Хронгар убийца чудовищ, Хронгар проклятый. Впрочем, это не моя история. Она твоя, герой. Теперь ты испытаешь свою храбрость и ответишь за свои деяния. Ладно, Виглов, мы поняли. Кто первым будет у знамени, тот и победил. А ну дай ему фору, Виглов. Все равно не поможет. На старт. Внимание, марш. На этот раз победа за мной. Вот молодец, Беовульф. Покажи, кто здесь сильнее. Ну и кто теперь герой, Беовульф? Кого тебе, Беовульф? Эх, много бы я дал, чтобы это оружие было в моих руках. Крабье гнездо! Бей их! Давай, Беовульф, не отставай, а то продуй! Где теперь твое высокомерие? Лишь в состязании можно стать героем! Берегись! Или кое-кому не жить! Ты молодец, Брэка, друг. Однажды ты можешь меня превзойти. Так и быть, Брэка. Посмотрим, кто найдет себе могилу в море. Победа раскроет мне свои объятия. Будь мой кошель так же раздут, как твое, Беовульф, самомнение, богаче меня не было бы в северных землях. И кто только сделал тебя конунгом? Ладно, ребята, хватит. Вы же полопаетесь от гордости, не дойдя до воды. Становитесь, раз уж вам не терпится умереть.
тщеславие жесток, скажу я тебе, но и очень привлекателен. Не устоять. В конце концов, все умирают, Беовульф. Но пока ты жив, герой, ты сам оставляешь по себе память, как человек, как гроза чудовищ и как конунг. Отправляйся назад в ее мрачную утробу! Могучий вождь, мой прекрасный герой. Мой новый герой. Дай-ка я тебе верну!
твой новый герой. Однажды, Беовульф, слава Брекки затмит твою! Герой, стремящийся к опасности, бесстрашен, так слеп. Стихии мне, мать! Эта дьявольская буря нас не задержит! Если только мы сами не захотим смерти. Люди встревожены! Шторм все не кончается, Беовульф! Мы пропали! Он дует от проклятых берегов страны Данов! Нас на камни, Беовульф! Заставь людей работать слаженно, или нам конец! Берегись, ребята! Рифы! Командуй, Беовульф! Начали! Судьба зовет! Да! Вперед, герои! Обратно, друг мой. Но эта буря — дурной знак. Берегись! Впереди скалы! Командуй, Беовульф! Все вместе! Наконец-то! Земля дана! Готовьтесь, воины! Честь и слава ждут нас в Феороте, когда мы отправим Грендаля обратно в Хель! Женщины данных наверняка нам будут будем богатство и кубок конунгового меда! Конунгова дорога, моя дорога, была самой безопасной в обитаемом мире. Потом пришла тьма, и только храбрейший из воинов может пройти через нее и выжить. Где же стража? Разве дружина данов не охраняет берега?
Не нравится мне это, Беовульф. Осмотреть берег. Нам не нужны неожиданности. Не в форме, Беовульф. Это твой последний! Готовы? Еще один раз! Да! Мы отдадим тебе все, только что у нас попробуйте есть. Нас остановить! Боевой дух вперед! Слава! Ура! Теперь нас не остановить. Отдадим тебе все, теперь что у нас есть. Теперь нас не остановить! На помощь! Львы, друзья Данам! Спасите конунгова глашатая! Варвары! На данов напали! Это твой последний удар! Из моих лап тебе не вырваться! Тебе конец, свинья! Сделай! Что у тебя взорвали, сударь? Смотри, как мужчина, чёрт! Что ты делаешь? Тебе конец, демон! Осторожно, делай, господин! Сдохни, грязная скотина! Твой последний вдох! Тебе конец, демон! Ступай к своим богам, язычник! Никто не остановит грозу чудищ! Благодарствую, воины, меня зовут Вульфгар. Песня о позоре Хротгара достигла наших берегов и полетела дальше. Неужели? Нет позора быть проклятым демонами. Нет позора в том, чтобы принять мою помощь. Я Беовульф,
И я пришел убить чудище по имени Грендель. Ну что ж, Беовульф, гроза чудовищ, следуй за мной к конунгу. Думал... героев готов отдать жизнь за золото. Если погибнем, глашатай, то ради чести, не ради злата. Вон, погляди, сияет свет великих чертогов Хеорота. Еще не все потеряно для этого проклятого места. Можем открыть дверь. Ну, с Одином, эти ворота делали великаны. Придется открывать. Открыть всем вместе, дружина. Да! Я уже здесь. Я на месте. Я уже здесь. Что ты скажешь, пес? Пора умирать, пес. Начали! Судьба зовет! Толкайте! Все вместе! Вперед! Да! Вперед, герои! Да! Давайте, верные дружины! Да! Народ, да, господин! Сделано, господин! Прикройте мне спину, воины! Да! Что за зло завладело этой землей? Слава! Что скажешь, пес? Умри как мужчина, червяк! Это твой последний вдох! Откройте дверь, дружок! Да! Я на месте! Я уже здесь! Ура! Никогда не забудется! Его
Слава! Великий вождь! Тебе конец, демон! Стой, грязная скотина! Только скажи, Беовульф, и люди с радостью возьмутся за дело. Покажи мне свою силу. Покажи свою мощь. Спасение нет! Мне свою силу, как растет. Открыть дверь! Да! Я уже здесь! Я уже здесь! Я уже здесь! Тебе нет права на землю, мой конунг! Приказ выполнен, государь! Вот она, конунгова дорога! Ее построили в лучшие времена. Ступайте по ней в Херу, мой конунг ждет очередного смельчака. В этих проклятых местах перевелись дружинники, кальварвары свободно нападают на добрых путников. Защиту! Хочешь умереть? Умри! Иди свою верную сыну! Еще один враг полежен! Что это было? Это был Грендель? Говорят, он рвет человека надвое голыми руками. Я тоже так могу, воин. Давай же, смелее. Разве мог Грендель истребить всю дружину конунга до последнего человека? Не грязная скотина! Тебе конец, тема! Что скажешь, Пилат? Это твой последний вздох! Умри как мужчина, червяк! Слава! Слава! Ура! Спасите! От нас сейчас нет толку, красавчик! Этот
твой последний вдох! Тебе конец, свинья! Это твой последний вдох! Слава! Теперь тебе конец! Покажи мне свою силу! Покажи свою силу! Что скажешь, пес? Это было чудище? Мы все умрем! Клянусь Одином, Беовульф! На Хеорот напали! Мы слышим небоевые крики! Похоже, это какая-то тварь! Больше аркнейских великанов! Тем больше крови омоет наши сапоги! Это наша дорога! Прохода нет! Мы не можем продолжать в таком темпе! Умирай! Слава! Нет равных! Слава! Еще один враг повержен! Это твой последний стоп! Тебе конец, демон! Теперь нас не остановить! Еще один враг повержен! Сдохни, грязная скотина! Это твой последний вдох! Тебе конец, свинья! От меня её идёт! Мужчина, червяк! Тебе конец, демон! Да! Мы отдадим тебе все, что у нас есть! Мы гордимся тобой, государь! Ты пришел избавить меня от чудовища, Беовульф? Хочешь прославить свое имя? Значит, спешишь умереть. Что ж, судят не по словам, а по делам, герой. Беовульф, рад тебя видеть. Стоит ли спрашивать, зачем ты здесь? Великий конунг Хродгар, повелитель данов, я пришел убить чудовище и отведать своего знаменитого мяда. Герой, я знал, что новый герой прибудет к нам в помощь. Это веселье влечет сюда дьявольского Гренделя. Прекращение пиршеств остановит убийство.
Или ты это сделал? Прекрасно! Вот это забавно, Юрий Беовульф! Отбей Грендель вместо меня! Выпьем же за будущий подвиг! Такой драконий рог! Нет для меня ценней сокровища! Интересно, сколько людей умерло ради ее любви? Беовульф, если сразишь Гренделя, она твоя навеки! Немало храбрецов. Перебрав медов моего мужа, хвалились избавить эти стены от кошмара. А на утро от них не оставалось ничего. Только кровь приходилось смывать с полов. И со скамей, и со стен. Я ничего не пил. Пока. Но я убью вашего монстра! Славно сказано, Беовульф, мальчик мой. Но уже поздно. Идем, жена моя, пора взбивать перину, и пусть герой делает свое дело. Не трожь меня, Хродгар! Ярость, как и похоть, превращают нас в чудовищ. За кого сражаешься ты, Беовульф? За себя? Тогда трудно сказать, кто здесь настоящее чудовище. Ладно, мой безумный друг. Будем веселиться, пока наша песня не прожжет Грендель уши. Пойте громче, дружина! The world does the virgins, freezing things and franks. We took them for some ficking, and all we got were wanks. Давай ритм, мы должны петь громче, иначе Грендель не придет. I told her I'd an organ and where to spread my seed. Чудище почти проломил лес. The virgin, she was a brand new lass. I showed my mighty weapon and she showed me her ass. The fattest of the virgins are lure for a whore. I paid for a million copies, still wanted more. Oh, now they will saw me, each of my own train. Double your asses and ravage your lasses and do it all over again. Я слышу вас, дружина! Base cost me 20 groats. She showed me there was more ways than told me oats. Oh, now they will saw me. And she was mighty up. She needed a whole damn iceberg to cool the body. Грендель, вам кости переломали. Не шумите. Хватит! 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 Бей! Давай, Беовульф! Убейте! Thank you.
Ой, здесь! Покажи мне свое чудовище! Я не уязвим! Покажи мне свое чудовище, ты принадлежишь мне. Покажи мне. Пусти меня! Чувствуешь, как растет и сходишь, и сходишь.
Когда Грендель умер, мне стало легче. Но облегчение ушло быстрее, чем мед заставил меня обо всем позабыть. В конце концов, и у чудовища есть мать. Казалось, вот-вот на нее накинется. Это была мать Гренделя. Я сказал, мать Гренделя, ты убил сына. Я надеялся, что она давным-давно покинула этот мир. По имя Одина, что на тебя нашло, Беовульф? Ну что ж, победа далась нелегко. Но сегодня власть Гренделя пала благодаря одному человеку. Сколько людей умерло, чтоб он мог пожать плоды победы? Он думает только о себе. Кто такой Беовульф? Я люблю тебя как сына. Со смертью Гренделя ты стал мне сыном. А сын заслуживает награды. Я никому его не отдам. Кубок будет со мной до самой смерти. Разве мы не самый могучий народ? Не самый богатый? Разве не пируем мы с самыми лучшими? Почему бы не поступить по-своему? Этот демон — позор моего мужа. Не дай ему стать твоим кошмаром. Конунг принимает этого варвара как сына. Нас так мало, господин. Друзья наши родичи лежат непогребенными и неоплаканными. О, Брека, как пригодилась бы нам твоя сила. Виглов, ты со мной. До конца, родич. Хродгар отдает остатки своей дружины. Давай же покончим с матерью Гренделя, Беовульф. А потом вернемся домой к нашим семьям. Как и опасен. И скольких чудищ мне нужно убить? Мать Гренделя? Отца? Мне что, все их дьявольское древо вырубить? Она последняя, клянусь! Без нее этот демонский род канет в вечность! А что с ее мужем? Отцом Гренделя? Умер. Отец Гренделя больше никому не угрожает. Возьми остатки моей дружины и используй рог, Беовульф. Его волшебство волей Одина укажет путь. Мать Гренделя, помни, она хуже морской ведьмы. Его сила не человек. Беовульф, я зря сомневался в тебе. Тот Беовульф, о котором я слышал, вызвал Бреку на глупые состязания в открытом море. И проиграл. Позволь исправить ошибку. Возьми мой родовой меч, Хрунтинг, и сруби голову проклятой матери! Таких сокровищ немало в кладовых Хиарота. Все, что нужно победителю чудовищ. Я к твоим услугам, могучий Беовульф. Не думай, что ты лучше моего конунга, хоть ты и нечеловечески силен. Это не та слабость, что навлекла на него позор. Куда теперь? Ступай по кровавым следам Гренделя, и пусть Один укажет путь к ней и обратно. Ну, могучий герой, в тебе сила 30, но теперь мышцы тебе не помогут. Кто ты такой, чтобы устоять перед ее искушением?
Это что за колдовство? Кровь чудища светится! Тут это что за штука? Колесо, может, дружина с ней справится? Прикажи, господин, и мы попробуем привести ее в движение! Начали! Судьба зовет! Да! Давайте, ребята! Почти получилось! Все вместе! Вперед! Да! Да! Ушибляют вас! Вот это отвага, Беовульф! Веди нас за собой!
Сколько смертей еще нужно? Мы уже должны быть дома, с дарами для конунга и детей. Мы здесь ради тебя, господин. Мы проигрываем! Ура! Сдохни, грязная скотина! Тебе конец! Жаждешь славы, Беовульф, но какую цену ты готов заплатить? Этот звук, он так прекрасен! Сколько смертей еще нужно? Мы же должны быть дома, с дарами для конунга и детей. Мы слишком многим пожертвовали, родич. Из всех друзей детства остался лишь Брека.
злости зверя на мой. Злость сделает тебя неуязвимым. Засада! Я выбрала тебя. Во имя Одина! Сжалься! Сжалься! Не надо нас убивать! Спасите! Спаси меня! Спаси меня! Спаси меня, Белбург! Спасите! Герой! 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 Ты мне нужен, господин! Мне оружие не нужно!
Славы! Герой! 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 Я больше не могу! Меня одолели! Герой! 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 Привет тебе, господин! Кто еще хочет? Последний вздох! За державу! За державу! Слава! Герой, герой, герой! За честь! Получи! Подержал! Имя чести! Хочешь, чтобы я пошел с тобой? Нет. Хорошо, я буду ждать тебя здесь. Иди сюда, мой герой. Иди ко мне, Беовульф. Иди сюда,
мой герой. Оп! Иди ко мне, Беовульф. Как разрушение истинного Беовульфа. Покажи силу, свое чудовище. Покажи свою силу. Нет, Беовульф, не сейчас.